Зараз будемо говорити у студії громадського на мою улюблену тему. Це тема технологій, і е, технологій, особливо пов'язаних із опосередковано, правда, із космосом, а можливо і напряму пов'язаним. Е, і все це тому, що в мене зараз в гостях директор чемпіонату світу з ракетомодельного спорту Михайло Рябоконь, який розкаже, що ж такого. Е, Цікавого буде відбуватися цього року в Украине уникального. Ну, власне, Михайло, вы больше знаете, тому давайте одразу сразу про пудию. Да, вже... все в порядке. Ну, в августе, месяц с 23 по 29 августа будет проходить чемпионат мира по космическим моделям. Это такой класс в Международной авиационной федерации. ФАИ, который штаб-квартира, на которой находится в Лозанне, будет проводиться такой вот чемпионат. Мы пригласили 20 стран, участниц. Самые большие команды будут это и сборная США, сборная Китая. Сборная США вообще на 50% состоит из сотрудников НАСА. Это у них хобби такое, пускать ракеты. И Приезжает э, очень много спортсменов, знаменитых спортсменов. По сути, ракетомодельный спорт – это технологический вид спорта, который в себе имеет 7 классов ракет. Э, ракеты э, по-разному оцениваются э, на высоту полета, на продолжительность полета, на точность приземления. А самый интересный и зрелищный класс ракеты – это ракеты-копии С-7. Э, представляете себе, что спортсмен в течение года, а то и полутора лет создает копию настоящей ракеты 1 к 50 масштабе и полностью в соответствии со всей технической документацией. Количество кабель-каналов, люки, количество заклепок на корпусе. И все это выставляет на оценку жюри. Жюри оценивает соответствие этой модели настоящей Модели и после этого он должен ее пустить и оцениваться реалистичность полета. То есть, если это Союз, например, сначала испускает клубы дыма. После этого стартует ракета, отделяется первая ступень, вторая ступень, открывается главная часть, выходит спутники. Все это на системах спасения на парашютах опускается вниз. Очень зрелищно. В прошлом году мы провели чемпионат Европы по ракетно-модельному спорту во Львове было 14 стран. Украина в общем зачете заняла первое место. Мы заняли, завоевали 14 золотых, 6 серебряных, 7 бронзовых медалей. Это действительно тобто, Европейское про... космическое агентство мы можем обогнать. Да, а НАСА. Какие да. <laughs> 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 шансы у Украины этого а, года? Кстати, были американцы в прошлом году, но у них команда была только на высотных моделях. Это когда стартует многоступенчатая ракета и измеряется, какую высоту она достигла. В этом году американцы привозят очень много спортсменов, и мы вне конкурса проводим еще один класс S2P. Суть соревнований заключается в следующем: в ракету закладываются два куриных яйца. И нужно сохранить эти яйца. Полностью, а, на то всем протяжении... На не... этой ракете да. были пассажиры. Да, совершенно верно. То есть, э, помимо того, надо рассчитать так импульс, чтобы при старте, при изменении нагрузки они не полопались, и, соответственно, при выходе э, системы спасения приземления эти яйца остались целыми. То есть здесь идет борьба за сохранение жизни, скажем так, э, обитателей космического корабля. А вот і... входит в эти команды? Это на самом деле так интересно. Выглядит как очень-очень дорогое хобби. Ну, в принципе, достаточно, да, затратное, потому что ну, изготовление, например, одной модели копии вот, во, время, во временных параметрах это дорого, а еще и, э, скажем так, финансово это тоже достаточно дорого. Двигатели дорогие, э, управляемые, например, ракетопланы, сами ракетопланы строят э, спортсмены, а иногда и покупают за большие деньги. Системы управления этими ракетопланами достаточно дорогие. Ну, да, достаточно дешевый вид спорта, скажем так, но он технологично интересный, потому что учитываются многие параметры, э -э, метеорология учитывается, учитывается э -э, баллистика, учитывается э -э, в в в разные, в, в разные параметры, которые влияют на полет э тела, скажем так, в воздушном пространстве. Ну, это интересно. А кто в Украине представляет? Украинская команда. Вот сборная Украины. Сейчас, кстати, в Днепропетровске на аэродроме проходит чемпион... кубок Янгеля. Это этап чемпионата мира. И там сейчас завершается комплектование сборной Украины. В разных классах мы собираемся представлять спортсменов. И у нас есть все шансы на успех самая сильная, конечно, одна из самых сильных команд, которая представлена именно во всех классах, это сборная Китая. Там очень жесткая борьба предстоит, потому что, как мне по инсайдерской информации сказали э, товарищи, э, вот эти дорогостоящие двигатели китайцы обычно выдают ведро и говорят: стартуй, пока ты точно не приземлишься в точно заданное время в, в этом месте. И вот он летает день, два, три, четыре, вот сколько у него. А у наших нет такой возможности, поэтому мы на качество работаем. Но все равно у нас есть э, скажем так, запал, у нас есть возможности и потенциал. Ты, да. людина в дома, на кухне, півтора и майструя ракету. Вы знаете, это началось очень давно, ну как давно, относительно недавно, сразу после полета первого человека в космос, Юрий Гагарин открыл желание мальчишек стать космонавтами. А люди, которые конструировали эти ракеты, они же были засекреченные люди. Ну и что им оставалось делать, как, как воспитывать молодежь? В дворцах пионеров обычно открывались кружки э, ракетотехнические, которые, ракетомодельные, которые строили вот эти модели. Они делали, э, проектировали модель, собирали ее, испытывали, а потом выходили с ней на соревнования. Естественно, это вот вызывало задор у людей, и они потом становились инженерами, шли в университеты. У нас, вот, например, в Днепропетровске национальный университет готовил специалистов в космической отрасли, которые потом пополняли КБ «Южная», завод «Южный машиностроительный». Но сейчас другие компании работают в области космоса. Мир открылся, и наши специалисты могут проявить себя еще где-то. Ну, для этого нужно понимать, что ты делаешь. Технологии идут вперед. Uh, тот, кто идет много с технологиями, тот тоже впереди. Вот, много компаний частных сейчас уходит э, на мировую арену SpaceX. Э, Мы все очень стажем за полетами ракет. За приземлением да. в основном. Ну, вот, э, к нам приедут ребята, гости из США, которые в том числе работают и работают в компании SpaceX. Да. Вот, э, будет очень много интересных людей, с которыми можно будет потом поговорить и пообщаться. Uh, далеко идущие плани у нас паралельно з этими соревнованиями, не связанные, наприклад, з спортом, а зв'язано більше з бізнесом. Uh, поэтому да, це интересно. А от як це все буде відбуватися? Тобто, місце проведення Львів? Хто туди зможе потрапити? Як поспілкуватися з інженерами зі SpaceX? Можливо, в нас там подивляться нас молоді винахідники і вирішать, yeah. що їм треба терміново поговорити з інженером. Да, маска. Мы, мы постарались сделать вот это место проведения соревнований местом для проведения времени с семьей. То есть помимо того, что там стартовые площадки будут. Будут, будет онлайн э, транслирование. Мы, мы планируем онлайн, сделать онлайн-трансляцию. В прошлом году на чемпионате Европы мы транслировали на 30 стран мира. Э, у нас была задержка по времени 3 секунды. И даже когда стартовали американцы, э, одному звонила жена: говорит: Я видел, Джон, я видел, как ты стартовал! Классно! И он приходил, Майкл говорит. Как здорово вы сделали. И вот мы ездим по соревнованиям, это впервые, говорит, когда вот идет онлайн-трансляция. Мы сделали, э, наша компания разработала скоринг-систему. Э, э, это которая, э, система позволяет э, показывать в реальном режиме времени, какого результата достиг тот или иной спортсмен. И выдавать это все в линейке, в, в том виде, как вот для того, чтобы тренер мог скорректировать работу команды для того, чтобы достичь успеха. Соответственно, мы сейчас ведем переговоры с ФАИ для того, чтобы такую систему внедрить на все виды спорта в, в Лозанне, для всех авиационщиков сделать вот единую систему онлайн-скоринговую, где будут учтены все моменты, и мы уйдем от бумажной переписки и перейдем к электронному э фиксированию вс э всего то, что происходит на поле. Э на поле у нас будет работать 8 камер, то есть у нас будут разные ракурсы, и все, кто не сможет, например, близко подойти к, к старту, все увидят на большом экране э трансляцию. Э ну, естественно, Церемония открытия, выступления рок-группы, выступления э, просто вот выступление людей. Мы будем проводить мастер-классы для детей порядка двух тысяч у нас заготовок для сборки ракет. Дети смогут собрать ракеты под руководством э, инструктора и потом в перерывах между пусками, между полетами спортсменов запустить каждую ракету и каждый ребенок заберет такую ракету домой. Подпишет ее и заберет. Вот она, она стартует, отделится, раскроется э, и на парашюте опустится. То есть это здорово, когда дети сами собирают и сами... Э, да я думаю, и дорослым да. нас, правда, так и а У нас будет самый большой в Украине космический твистер. Твистер с планетами. Э, и волонтеры наши из Львовского университета Ивана Франка будут помогать нам вот организовывать детей вот в этот большой твист. Э, там же мы планируем сделать экспозону разработок наших инженеров, украинских студентов, э, э, Просто по своей деятельности непосредственно мы постоянно работаем с университетами. Это Днепропетровский национальный университет, это Киевская политехника. Мы поддерживаем инженерию. И вот эти разработки студентов мы будем выставлять там на показ вот этим иностранным гостям, для того, чтобы они увидели, что у нас инженерия процветает. Мы делаем все самые современные системы на самом современном оборудовании. Например, вот и лаборатория в КПИ, и лаборатория в ДНУ, она позволяет собирать вплоть до микроспутника прямо там, на территории кампуса. Представляете, какие сейчас технологии, что мы можем делать? Но я на останок не могу не запитать о том, как Украине удалось вообще отремотать право проводить вот такие заходы. Это же чемпионат СВИТу, я так понимаю, что за не каждый день трапляется. Да, верно. Вот в 2012 году мы взяли под крыло Федерацию ракеты модельного спорта, потому что мы поняли, что вот в глазах вот этих детей будет будущее. И в 2013 году впервые приехали в Лазану, в квартиру ФАИ, и высказали свое право на проведение чемпионата Европы и чемпионата мира. Но у нас на Сначала посмотрели, так, ну, как это Украина. Сначала была в аутсайдерах, где-то там э, никуда не ездили. Ну, у ребят не было денег, чтобы ездить на международные соревнования, показывать там класс. И все медали доставались в основном Сербия, Хорватия, США, э, вот те страны, которые уже вошли в Евросоюз и могли свободно перемещаться там и уча принимать участие в соревнованиях. И сначала мы встретили такое, знаете, сопротивление вот этих вот всех э, э, фаи э, деятелей. Э, но постепенно мы показали, что мы можем. Мы сделали классную презентацию. Сначала мы думали в Днепропетровске проводить, но события 2014 года во-первых, подняли шквал негодования со стороны э, сербов и болгар. Они сказали, что им их детям не выдают э, страховки для поездки в Украину. Тогда за нас вступились немцы и сказали, подождите, в Еврокомиссии написано, что Украина не является страной, куда нежелательно. Поэтому мы сразу подаем в суд на ваши страховые, дайте нам данные. И они сразу отказались, все, получили на детей страховки и поехали. Единственное, что нас попросили перенести ближе к западным границам. Во-первых, многие приезжают там на трейлерах, сами, своим ходом, с Европы. И поэтому мы определились и провели чемпионат во Львове. В этом году то же самое во Львове. И вот когда мы, было голосование в позапрошлом году за чемпионат мира, из, 30, из 40 стран 38 проголосовали за нас. Я считаю, это действительно победа. Мы доказали, что мы можем. Мы как раз внедрили скоринг-систему, показали, что мы классно провели подготов, подготовительные все периоды. И теперь нас везде приглашают, с нами сотрудничают, и нашими услугами пользуются технологическими. Тому числі, ну насправді це дуже круто, що такі події відбуваються в Україні. Хочу вам подякувати, що ви їх і проводите, і що про них розповідаєте, Михайло Рябоконь, директор чемпіонату світу з ракетомодельного спорту, був у нашій студії. І з 23 е, серпня у Львові можна побачити, як в небо запускатимуть справжні ракети.